Благословите, дорогие священники. Предлагаем вам на продажу православные колокола с царскими нашими православными и орнаментами и иконами наших православной церкви. Колокола на 4 килограмма, на 7 килограмм, на 10 килограмм, на 14 килограмм, на 33 килограмма, на 60 килограмм, на 123 килограмма. И этот колокол имеет 255 килограмм. С надписями старославянского шрифта, иконы православные, какие хотите. Орнаменты соблюдаются так, как в старине. Такие же колокола можете увидеть в разные исторические храмы, построенные в царские времена. Можем организовать и подвеску, настройку колоколов и электронный звонарь.